Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже. Благодарю Тебя, Господь, Бог мой, что Ты не отверг меня, грешника, но удостоил меня приобщиться к святым Твоим. Благодарю Тебя, что меня, недостойного причаститься, причастил Твоих небесных даров. Никогда не проходи сзади, батюшки, никогда не делай этого. Ты, владыка человеколюбец, ради нас умерший и воскресший, даровавший нам эти страшные, животворящие Твои таинства. Во благодеяние, освящение душ и тел наших, сделай, чтобы они были и мне, во исцеление души и тела, во отражение всякого врага, в просвещение очей сердца моего, в мир душевных моих сил, в веру твердую, в любовь нелицемерную, в исполнение мудростью, в соблюдении заповедей Твоих, в умножение божественной Твоей благодати и Твоего царства приобретения, чтобы, сохраняемые ими в освящении Твоем, я всегда помнил милость Твою и жил уже не для себя, но для Тебя, нашего Владыки и Благодетеля. И таким образом, уйдя из здешней жизни в надежде на жизнь вечную, достиг я места вечного покоя, где непрестанный глаз празднующих и бесконечное наслаждение, взирающих на несказанную красоту лица Твоего. Ибо Ты – истинная цель стремления и неизъяснимая радость любящих Тебя, Христос, Бог наш. И Тебя воспевает все творение вовеки. Аминь. Владыка Христос, Бог, Царь веков и Создатель всего мира. Владыка Христос, Бог, Царь веков и Создатель всего мира, благодарю Тебя за все блага, которые Ты дал мне, и за причащение пречистых и животворящих Твоих таинств. Молю же Тебя, благой и человеколюбивый, сохрани меня под покровом Твоим и в тени крыльев Твоих, и даруй мне чистую совестью до последнего моего вздоха, достойно причащаться святынь Твоих, прощение грехов и жизнь вечную, ибо Ты хлеб жизни, источник освящения, податель благ, и Тебе слава воссылаем с Отцом и Святым Духом, ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Давший в пищу мне плоть Твою, добровольно Ты огонь сожигающий недостойных, и сожги же меня, Создатель мой, пройди лучше в члены тела моего, во все составы, во внутренности, в сердце их. И сожги тернии всех моих согрешений, душу очисти, освети мысли, колени утверди с костями вместе. Просвети пять главных чувств, вместо всего меня пригвозди страхом пред Тобою. Всегда защищай, охраняй, береги меня от всякого вредного для души, делай слово. Очищай, омывай, устрояй меня, украшай, образумляй, просвещай меня. Яви меня Твоей обителью единого духа и уже не обителью греха, чтобы бежали от меня во принятии причастия всякий злодей, всякая страсть, как от дома Твоего, как от огня. Ходатаями за себя Тебе представляю всех святых начальников, войск бесплотных, предтечу Твоего мудрых апостолов и сверх их Твою непорочную чистую Матерь. Прими их молитву, милосердный Христос мой, и Сыном Светом соделай Твоего служителя, ибо Ты единый благой, освящение, а также сияние душ наших, и Тебе, как подобает Богу и Владыке, все мы славу воссылаем каждый день. Тело Твое святое, Господь Иисус Христос, Бог наш, да будет мне в жизнь вечную, и кровь Твоя драгоценная в прощении грехов, да будет же мне это благодарение в радость, здравие и веселье. Страшное же и второе пришествие Твое сподоби меня, грешника, стать справа от славы Твоей по ходатайствам при всечистой Твоей Матери и всех Твоих святых. Аминь. Пресвятая Владычица Богородица, свет помраченной моей души, надежда, покров, прибежище, утешение, радость моя, благодарю Тебя, что Ты сподобила меня недостойного стать причастником пречистого тела и драгоценной крови Сына Твоего. Но родившая истинный свет, просвети духовный в очи сердца моего, источник бессмертия родившая, оживи меня умерщвленного грехом, милостивого Бога, любящая милосердие Матерь, помилуй меня и даруй мне умиление, сокрушение в сердце моем, и смирение в мыслях моих, и призвание к помыслам добрым, когда пленен бывает разум мой, и удостой меня до последнего моего вздоха, не в осуждение принимать святыню пречистых таинств, но во исцеление души и тела, и подай мне слезы покаяния и благодарения, чтобы мне воспевать и прославлять Тебя во сей дни жизни моей, ибо Ты благословенна и прославлена во веки. Аминь. Ныне отпущаешь и раба твоего, Владыка, по глаголу Твоему с миром.